Всем привет, друзья! С вами Амир Гумеров, и сегодня мы продолжаем нашу серию роликов, наверное, один из завершающих, возможно, еще будет немножко каких-нибудь интересных, но базовые ролики все. Сегодня мы попробуем подключить Digitec Trio Plus к нашему комбику. Вот к такому комбику. Это у нас Boss Katana Soto МК2. Казалось бы, все достаточно просто, но некоторые вещи все-таки оказались не очень банальными. И я думаю, что имеет смысл посмотреть этот ролик, потому что все не так просто, как кажется с первого раза. Давайте начинать. Так. Вот так вот. Поставлю, чтобы было видно. Итак, у нас как бы вроде бы навороченный комбик, у которого есть даже петля эффектов. Вот она. Вот, но есть один нюанс, связанный с тем, что петля эффектов на комбиках, она обычно обходит усилок самого комбика. То есть, грубо говоря, мы прошли мимо эмпа, да, и попадаем непосредственно в петлю эффектов. И если мы наш лупер засунем вовнутрь этой петли, то получится, что наш лупер для того, чтобы каким-то образом записать красивый звук, он начинает обходить мимо, блок усилителя. И в итоге вы получаете, что звук у вас с этого комбика получается немножко неадекватный. Как мы в этой ситуации можем поступить? Первый вариант. Мы подключаем просто выход на усилок, засовываем сюда и работаем без петли. С одной стороны, что получаем? Мы получаем то, что мы можем наиграть в этот лупер что-нибудь, но используя Guitar FX его родной. Да? И в этой ситуации больше плюсов мы никаких и не получаем, потому что у нас получается так, что мы комбик, моделирующий комбик, не используем по полной программе, то есть мы не можем записать вовнутрь лупа, вовнутрь петли, вовнутрь цикла, мы не можем записать то, что этот комбик может сгенерировать. Это минус. И что же делать? Что же делать? Давайте посмотрим, какие входы есть у нас на нашем комбике. Смотрите, у нас есть input, да, у нас есть обычный вход для гитары. Сигнал, который пришел в input, он проходит по всем блокам, которые есть в этом комбике. То есть он проходит через усилок, он проходит через эквалайзер, через блок эффектов, через генератор кабинета, если это нужно. И выходит, у нас получается вроде бы хороший, красивый звук. С одной стороны, да. С другой стороны, у нас есть еще Power Amp In. Это вход уже с готового усилка, то есть мы обходим блок нашего усилителя и попадаем сразу в блок эквалайзера, эффектов и дальше. Тоже нас не очень устраивает, потому что все перегрузы, дисторшены, они все генерируются в нашем усилителе, то есть поэтому нам этот вариант тоже не подходит. Вот. Также у нас есть выход в линию на комбике. Где это у нас? Вот он, выход в линию. Хорошая идея, на самом деле сейчас вы поймете почему. И дальше у нас получается есть вот эта система петлей. Да? Вот как работает петля, сейчас я объясню. То есть ситуация такая, что в настройке петли этого комбика, да, у этого комбика можно настроить петлю, но вы петлю можете настроить каким образом? Вы можете сказать, куда засунуть ваш эффект. То есть, грубо говоря, если вы купили какую-то модную педальку и хотите засунуть ее, чтобы комбик тоже с ней звучал как с родным эффектом, вы можете выбрать, куда его засунуть. Вы можете выбрать засунуть его до всех эффектов комбика или после всех эффектов комбика. То есть, грубо говоря, вы можете сделать так, что ваша педаль будет обрабатывать сигнал, который пришел просто с усилка, потом пошло на вашу педаль, которая засунута в петлю, да, потом пошел бустер, модуляция, FX, дилей, реверб.
Первый вариант, да. И второй вариант, то, что вы можете сделать так, что вы засунули вашу педальку в петлю, и сигнал пошел как? То есть input, потом пошел в родной бустер, в родную модуляцию, в родной FX, Delay, Reverb, и после этого только ваша педаль начинает это что-то дело обрабатывать. То есть, да, с точки зрения технологии достаточно продвинуто, но вот есть нюанс, то что если бы вы могли бы поставить, что и там еще засунуть его до усилителя, то это было бы вообще шикардосно. Но нет такого варианта в менюшке. Есть еще вариант поставить ваш эффект последовательно или параллельно со всеми эффектами остальными. То есть вы можете, грубо говоря, вот этот блок эффектов сделать так, что он будет сам по себе, а ваша петля будет сама по себе параллельно. Тоже вариант, тоже хорошо, но в нашей ситуации это тоже нам никак не поможет. Поэтому какой вариант сейчас нашел я в данный момент? То есть если у вас есть два комбика, один у вас гитарный, да, а второй, допустим, широкополосный с полным частотным диапазоном, то можно сделать каким образом? То, что эта штуковина, практически вся, уже с готовыми циклами, она будет звучать у вас из вашего второго комбика, который будет уже с барабанами, со всеми делами. А этот комбик будет звучать чисто как ваша гитара в данный момент, в текущий момент, что вы играете. Вот. Или сделать можете, как я сейчас сделаю. Сейчас я покажу вариант, который я считаю наиболее оптимальным для того, чтобы подключить Boss Katana 100, для того, чтобы подключить ее к этому устройству, к Digitec Trio Plus. Нам понадобится провод, то есть джек. Вот. И здесь мы, получается, в нашей петле, допустим, красный это у нас будет send, а серый будет return. И теперь, то есть он должен послать сигнал красным проводом, он посылает его в input. А возврат на трио у нас будет с line-out. В итоге, что мы получаем? Мы получаем то, что наш комбик получает, вернее так вот, сигнал проходит через весь комбик, опять-таки и через line-out уходит обратно на педаль. Вот, в принципе, вариант. Сейчас давайте мы его подключим полностью, я покажу, как это работает. Включаем комбик. Вот сейчас для того, чтобы у вас звук был не с микрофона, который будет слушать звук комбика, а чтобы вы слышали то, что получается, тем более пишу я ночью, мы сделаем следующим образом. Я втыкну это дело в раздел наушников, и дальше звук вы услышите с рекордера. Звук комбика — это то, что сгенерировано уже, получается, эмулятором кабинета этого комбика, поэтому имейте в виду. Так, запись включил. Да. Видите, все эффекты, которые есть на этом комбике, у нас сейчас воспроизводится. Что, поехали, цикл какой-нибудь сделаем. Почему нет звука? Я забыл подключить до конца. Сам же сказал и сам забыл. Наш трио будет работать уже вот в таком вот режиме. AUX in. И здесь получается выход на наушники. Ну, допустим, давайте что-нибудь прям экстремальное сделаем, прикольное. Че, вы готовы? Поехали.
Цикл записали. И давайте теперь сделаем так. Видите, все регулируется. Так, и теперь, чтобы у вас было понимание, что комбик работает, давайте я сейчас какой-нибудь другой звук наложу сюда, чтобы было понятно. Так, слишком похоже. И тоже можем вглубь записать. Вот то, что у нас фактически выходит сейчас из комбика, более-менее нормальный человеческий звук. Собственно говоря, вот так вот имеет смысл подключить комбик. Если вдруг на вашем комбике нету линейного выхода, можно приспособить под это дело выход под наушники. Но там будет один нюанс, связанный с тем, что обычно комбик, когда засовываешь туда выход для наушников, комбик выключает звук. Придется немножко модернизировать ваш комбик и сделать так, чтобы линейный выход у вашего комбика, в принципе, был. Кстати, да, есть на YouTube очень много схем, переделок, то есть как сделать так, чтобы у вас на комбике появился линейный выход. Я вам этого показывать не буду, в принципе, там ничего страшного, сложного как бы нету, в схему там залазить глубоко не нужно. Все, на этом, я думаю, мы сейчас закончим. Всем удачи, всем пока. С вами был Амир Гумеров. Надеюсь, у вас будет все получаться. Если что-то не получается, пишите комментарии, задавайте вопросы. Будем вместе разбираться. До свидания.